Доброго дня, друзья! Закончили мы работу по камину. Камин из чернового кирпича под отделку в дальнейшем. Угловой камин. Футировка выполнена из жаростойкого кирпича ШБ8. Имеется задвижка верхняя в трубе. Также имеется здесь приток воздуха. Вот здесь вот регулировка. Вот это приток воздуха. Вот сейчас я закрыл его, потому что нет необходимости в нем. Но в дальнейшем, когда здесь в этом помещении полностью в доме сделается отделка, и возможно такое понадобится, обязательно делайте приток воздуха в камин. В передней части выполнена вот такая щель, через него подходит воздух. Это безопасность, потому что для горения камину необходим воздух дополнительный. Вот он его будет откуда-то брать, либо из помещения, либо из вот этого дополнительного притока. Вот, потихоньку растопили камин. Дрова сырые, это и хорошо, зато видно, что идет дым потихоньку, и он не выбивается в помещение. Если вот под таким вот ракурсом посмотреть, то ни дыма, ничего не выбивается отсюда. Значит, камин работает хорошо, и все идет в трубу. Вот, топка необычной формы за счет того, что это угловой камин. Работали мы по этому объекту 6 дней, ну там не полных дней, примерно около 4-5 получается, если бы полные работали. Вот такой интересный объект. Потом в дальнейшем заказчик отделает его либо камнем, либо керамогранитом, и уже он приобретет совсем другой вид. Камин работает, все хорошо. Всем добра, удачи, до скорой встречи на других объектах.